Добро пожаловать, дамы и господа. Меня зовут Garyou. И сегодня мы с вами начнем прохождение первой части серии игр Mass Effect. Да, игра не новая. Прохождение на нее море. Я и сам ее проходил несколько раз. Ну вот мне внезапно захотелось записать такое видео. Поэтому не будем откладывать долгий ящик. И новая игра. Welcome to Alliance Military Database. Classified information requested. Establishing secure connection. Secure connection confirmed. Так, что у нас тут? Здесь у нас предлагают классического Джона Шепарда из канона, загрузить кого-то из уже существующих персонажей и создать нового. Я думаю, мы создадим нового. Мужской. Джон Шепард. Не будем менять ни имя, ни внешность. Подождем, пока наши данные потеряют, заставят нас их восстанавливать. Да. Любопытный способ создания персонажа. Неплохо обыграли. Восстановить профиль. Честно говоря, за свои два прохождения я всегда выбирал одно и то же. Не знаю, сильно ли это скажется на результате. Но давайте в этот раз, пожалуй, возьмем сироту. Confirm psychological profile. Ну, это безжалостно не сильно годится. Я предпочитаю отыгрывать таких добрячков. Мне это легче дается. Пробовал несколько раз злобного персонажа, но все равно в конце концов скатывался во всепомогающего, положительного. Да. Ну, видимо, какой я, такие персонажи. Здесь, я думаю, мы выберем... Что-то мы выберем... Ну, уцелевший мне не нравится, потому что здесь одна из всего отряда. Наши русскоязычные надмозги отжигаются переводом. Пусть будет герой войны. Что, сирота, герой войны, в принципе... Нормально, да. Жизни больше тратить было некуда, пошел в армию, герой войны. Так, теперь выбор класса. До сих пор я всегда играл разведчиком. Потому что снайперские винтовки это хорошо, снайперские винтовки это круто. Одна пуля, один труп и все такое. Но поскольку здесь я полистал до записи классу, здесь нет, в принципе, принципиально никакой большой разницы, кем играть, поскольку у главного героя набор оружия всегда один и тот же. Различаются только профильные скиллы, улучшающие те или иные виды оружия. Причем самое интересное, что дополнительный скилл, если мы посмотрим, допустим, у разведчика нам ничего не предлагают, а у того же адепта предлагают выбор дополнительного умения снайперской винтовки. И у инженера предлагают снайперские винтовки. Поэтому, просто я люблю снайперские винтовки, мне играть все равно кем. Давайте попробуем биотика, адепт. Я никогда не играл биотиком. Пусть будет. Тут выбирать нечего, снайперские винтовки. Наше небритое лицо. Хоть сейчас на плакат записывайтесь в армию военно-космических сил Альянса. Да. Подтвердить. Джон Шепард, землянин, герой войны, адепт, умеет пострелять из снайперских винтовок. Ну, далее. Да, подтвердить.
Identification confirmed. Так, что у нас тут? Выбор сложности, автораспределения нет, точность автоприцеливания. Вот честно не знаю, на что этот параметр влияет. Всегда играл с таким, какой он есть. И все было нормально. Отряд пускай использует умения, а сложность... Не знаю, насколько я хочу превозмогать. Вряд ли невыносимый. Пускай первый раз, первый класс, пускай будет нормально. Я не ради челленджа, субтитров, все. Вот так как-то и начнем. Well, what about Shepard? Earthborn, but no record of his family. Doesn't have one. He was raised on the streets, learned to look out for himself. He proved himself during the Blitz. Held off enemy forces on the ground until reinforcements arrived. He's the only reason Elysium is still standing. We can't question his courage. Humanity needs a hero, and Shepard's the best we've got. I'll make the call. В 2148 году исследователи обнаружили на Марсе останки древней цивилизации, космических путешественников. В течение нескольких последних десятилетий эти артефакты открыли тайны новых удивительных технологий, позволивших совершать полеты к самым далеким звездам. Основа этих технологий, не успел я прочитать. Эффект массы, Mass Effect, кому как удобно, хотя по мне Mass Effect звучит лучше. Русский перевод, он, конечно, правильный, но что-то в нем режет слух. Наш кораблик. Пока не наш, но скоро нам его подарят. Thrusters, check. Navigation, check. Internal emissions sync engaged. All systems online. Drift, just under 1500K. 1500 is good. Your captain will be pleased. I hate that guy. Nihilus gave you a compliment. So you hate him. You remember to zip up your jumpsuit on the way out of the bathroom? That's good. I just jumped us halfway across the galaxy and hit a target the size of a pinhead. So that's incredible. Besides, Spectres are trouble. I don't like having them on board. Call me paranoid. You're paranoid. The Council helped fund this project. They have a right to send someone to keep an eye on their investment. Yeah, that is the official story. But only an idiot believes the official story. Я думаю, пока я не буду зачитывать диалоги, тем более, что это будет гвалт с английскими репликами, и субтитры здесь к тому же есть. А там дальше как пойдет. Если вдруг придумаю, или внезапно кто-то будет это все смотреть и в комментариях попросит другого, будем что-то придумывать. Либо накатим русификатор с голосом, либо буду зачитывать. Только идиот верит в официальные версии. Да, это точно. They don't send Spectres on shakedown runs. So there's more going on here than the captain's letting on. Joker, status report. Just cleared the mass relay, Captain. Stealth systems engaged.
Everything looks solid. Good. Find a comm buoy and link us into the network. I want mission reports relayed back to Alliance brass before we reach Eden Prime. Aye, aye, Captain. Better brace yourself, sir. I think Nihilus is headed your way. He's already here, Lieutenant. Tell Commander Shepard to meet me in the comm room for a debriefing. You get that, Commander? Ты, конечно, слышал, рядом же стою. Но, кажется, он недоволен. He sounds angry. Something must have gone wrong with the mission. Captain always sounds like that when he's talking to me. Can't possibly imagine why. Так, нам сразу раздали героя. И посмотрим, что там нам предлагают в навыках. Да, щелкните, чтобы распределить. Это как это? То есть я сейчас не умею использовать пистолеты? Ну хорошо. Так, стандартная броня. Бросок. Подъем, деформация. Это снять броню. Барьер — это защитить себя. Снайперский винтовок, ответ. Сокращает время восстановления. Увеличивает защиту от биотических атак. Угу. Обаяние. Ну, мы должны быть обаятельными. К тому же, насколько я помню, уже в первой миссии на Иден Прайм будет несколько мест, где надо заболтать собеседника, чтобы получить разные ништяки. Поэтому, наверное, сразу мы сюда вложим 2 единички. И одну мы вложим в адепт. Вот так. Пока так, а дальше будет видно. Сохранимся. И пойдем знакомиться с кораблем и экипажем. Здесь мы видим штурмана Пресли, там вдалеке у нас капрал Дженкинс. Надеюсь, он не будет соответствовать своему имени, не станет Лероем Дженкинсом. Итак, штурман Пресли, что вы имеете нам сказать? Я тут слышал, вы спорили. Sounds like you don't trust our Turian guest. Sorry, Commander. Just having a chat with Adams down at engineering. I didn't mean to cause any trouble. But you have to admit, something's odd about this mission. The whole crew feels it. Что вы имеете в виду? You think the Alliance brass is holding out on us? If all we're supposed to do is test out the stealth system, why is Captain Anderson in charge? And then there's Nihilus. Spectres are elite operatives, top covert agents. Why send a Spectre, a Turian Spectre, on a shakedown run? It doesn't add up. Да, секретные задания, Спектр. Ну, впрочем, у нас прототип корабля, почему бы и не отправить? Так, что у нас тут разузнать? Стелс-система. I just know it masks our location from scans and sensors. Cutting-edge technology. The Normandy's the only ship with this prototype drive. But why are we fully staffed? A skeleton crew would be cheaper. Less chance of security leaks, too. Plus, there's Nihilus. It's pretty obvious this shakedown run is just a cover. Прикрытие? For what? Damned if I know, Commander. We're out here on false pretenses. I'm not a fan of being... Кто же любит блуждать в потьмах-то? Что там еще? Капитан Андерсон. Do you have a problem with the captain? No, sir. But I can't figure out what he's doing here. Captain Anderson is one of the most decorated Special Forces officers in the service. If he melted down all his medals, he could make a life-size statue of himself.
You don't send a soldier like that on a do-nothing mission. He's treating this shakedown run too seriously. Something big is going on. А что ты думаешь про Спектра? You don't trust Nihilus. I don't like Turians in general. It runs in my family. My grandfather fought in the First Contact War. Lost a lot of friends when the Turians hit us. К тому же он Спектр. Nihilus is no ordinary Turian. You've got that right, Commander. We're an Alliance vessel, human military, but Nihilus doesn't answer to the captain like the rest of us. Spectres operate outside the normal chain of command. And they don't come along just to observe shakedown runs. Nihilus looks like he's expecting some heavy action. I don't like it. Да. Ладно, штурман Пресли, как-нибудь разберемся. I'll see if I can get some answers when I see him. Good luck, Commander. Доктор Чаклас, Капрал Дженкинс. What do you think, Commander? We won't be staying on Eden Prime too long, will we? I'm itching for some real action. I sincerely hope you're kidding, Corporal. Your real action usually ends with me patching up crew members in the infirmary. Расслабься, Лерой. You need to calm down, Corporal. A good soldier stays cool, even under fire. Sorry, Commander, but this waiting's killing me. I've never been on a mission like this before, not one with a Spectre on board. Все будет пучком. Just treat this like every other assignment you've had and everything will work out. Easy for you to say. You proved yourself in the Blitz. Everybody knows what you can do. This is my big chance. I need to show the brass what I can do. Будь осторожен, Капрал. Покажешь, еще успеешь. You're young, Corporal. You have a long career ahead of you. Don't do something stupid to mess it up. Don't worry, sir. I'm not going to screw this up. Да. Что ты у нас думаешь про Найлуса? What can you tell me about Nihilus? Turians are generally well respected by the other species. Their fleet has more patrols protecting Citadel space than any other. They don't always get on well with us, though. Some people find them too rigid. Others still blame them for the First Contact War. As for Nihilus, I haven't said more than 2 words to him. He usually only speaks to the captain. I hope we get a chance to see him in action. I heard Nihilus took down an entire enemy platoon all by himself. Да, он мог. Спектры? What do you know about the Spectres? Only what I've heard. Spectre agents work directly for the Citadel Council. They usually work alone or in small groups. Spectres don't have any official power, though. Basically, they're a shadow organization with a mandate to preserve and protect galactic stability. Protect it at any cost. Don't forget that part. Spectres operate above the law. Спектры люди? Что, не бывает? Why don't we have any of our own people in there? Spectres usually come from the Council races, like the Turians. We've been trying to get a human accepted into their ranks for years now. So far, it hasn't happened. Hey, Commander, you'd make a good Spectre. You're a war hero, right? Held off an entire enemy fleet during the Blitz single-handed? That's the kind of talent the Spectres are looking for. This is all just wild speculation. The Spectres aren't interested in recruiting humans, no matter how capable. How do you control agents with unlimited power? I suppose the Council could revoke the Spectre status of an agent who got out of hand. At that point, Citadel Security Services would take over. Those C-Sec grunts wouldn't stand a chance. The Spectres were 20 ordinary soldiers. The Spectres police themselves. An agent goes rogue, they send another agent to take him down. That's Spectre justice. The Corporal's confusing romantic legends with reality, Commander. Нет, ну как бы шерифы, наемники, охотники за головами, ну, было же такое в истории. Почему бы и да? You're from Eden Prime, aren't you, Jenkins? What's it like? It's very peaceful, Commander. They've been real careful with development, so you don't have any city noise or pollution. My parents lived on the outskirts of the colony. At night, I used to climb this big hill and stare across the fields back at the lights from the main settlement. It was gorgeous. But when I got older, I realized it was a little too calm and quiet for me. That's why I joined the Alliance. Even Paradise gets boring after a while. Any idea why Eden Prime was chosen as our destination? Not really sure, Commander.
Eden Prime's one of our most stable colonies. Good place to take the Normandy for a shakedown run, I guess. No real danger there. There's gotta be something else going on. We've got a Spectre on board. That's why I'm so wound up. I can't wait for the real mission to start. Ай, ладно. Пойду к капитану. The captain's waiting for me. Goodbye, О, Commander. смотри, героя даже дали. А почему с Дженкинсом не дали? Или дали? Не помню. Ну ладно. Ну, герой тут еще набрать я успею, ладно. Шут с ним. Здорово, Найлос. Commander Shepard, I was hoping you'd get here first. It will give us a chance to talk. Я вообще к капитану пришел. The captain said he'd meet me here. He's on his way. I'm interested in this world we're going to. Eden Prime. I've heard it's quite beautiful. Ну, я бы не сказал, что прям такая довольно красивая, но да, есть что-то такое в этом. И что? Eden Prime has become something of a symbol for your people, hasn't it? Proof that humanity can not only establish colonies across the galaxy, but also protect them. But how safe is it really? Я чего-то не знаю. Do you know something? Your people are still newcomers, Shepard. The galaxy can be a very dangerous place. Is the Alliance truly ready for this? I think it's about time we told the commander what's really going on. This mission is far more than a simple shakedown run. Это было очевидно. I figured there was something you weren't telling us. We're making a covert pickup on Eden Prime. That's why we needed the stealth systems operational. Только вот зачем? There must be a reason you didn't tell me about this, sir. This comes down from the top, Commander. Information strictly on a need-to-know basis. A research team on Eden Prime unearthed some kind of beacon during an excavation. It was Prothean. I thought the Protheans vanished 50,000 years ago. Their legacy still remains. The mass relays, the Citadel, our ship drives. It's all based on Prothean technology. This is big, Shepard. The last time humanity made a discovery like this, it jumped our technology forward 200 years. But Eden Prime doesn't have the facilities to handle something like this. We need to bring the beacon back to the Citadel for proper study. Obviously, this goes beyond mere human interests, Commander. This discovery could affect every species in Council space. Тогда неудивительно, что вы сюда примчались. It never hurts to have a few extra hands on board. The beacon's not the only reason I'm here, Shepard. Nihilus wants to see you in action, Commander. He's here to evaluate you. Guess that explains why I bump into him every time I turn around. The Alliance has been pushing for this for a long time. Humanity wants a larger role in shaping interstellar policy. We want more say with the Citadel Council. The Spectres represent the Council's power and authority. If they accept a human into their ranks, it shows how far the Alliance has come. You held off an enemy assault during the Blitz single-handed. You showed not only courage, but also incredible skill. That's why I put your name forward as a candidate for the Spectres. Внезапно. Ну, быть спектром лучше, чем не быть спектром. Но почему я? Why would a Turian want a human in the Spectres? Not all Turians resent humanity. Some of us see the potential of your species. We see what you have to offer to the rest of the galaxy, and to the Spectres. We are an elite group. It's rare to find an individual with the skills we seek. I don't care that you're human. Кто-то не расист. I only care that you can do the job. I assume this is good for the Alliance. Earth needs this, Shepard. We're counting on you. I need to see your skills for myself, Commander. Eden Prime will be the first of several missions together. You'll be in charge of the ground team. Secure the beacon and get it onto the ship ASAP. Nihilus will accompany you to observe the mission. Ну, готов, да? Just give the word, Captain. We should be getting close to Eden. Captain, we got a problem. What's wrong, Joker? Transmission from Eden Prime, sir. You better see this. Bring it up on screen. Get down!
cuts out after that. No comm traffic at all. Just goes dead. There's nothing. Reverse and hold at 38.5. Status report. 17 minutes out, Captain. No other Alliance ships in the area. Take us in, Joker, fast and quiet. This mission just got a lot more complicated. A small strike team can move quickly, without drawing attention. It's our best chance to secure the beacon. Grab your gear and meet us in the cargo hold. Tell Alenko and Jenkins to suit up, Commander. You're going in. Engaging stealth systems. Somebody was doing some serious digging here, Captain. Your team's the muscle in this operation, Commander. Go in heavy and head straight for the dig site. What about survivors, Captain? Helping survivors is a secondary objective. The beacon's your top priority. Approaching drop point 1. Nihilus, you coming with us? I move faster on my own. Nihilus will scout out ahead. He'll feed you status reports throughout the mission. Otherwise, I want radio silence. Как он тогда будет меня оценивать? The mission's yours now, Shepard. Good luck. We are approaching drop point 2. Итак, вот мы прилетели на Иден Прайм. Хорошие виды. Ну, кто-то стреляет, конечно. Что-то горит. Нет, не очень виды. Ладно. Так, что я хотел посмотреть? Во-первых, надо распределить наших сопартийцев. Это у нас страж. Давай ты будешь... не дают дешифровку. Да, тоже будешь броски пользовать. И Дженкинс. А, так ты Ричард. А я тебя Лерой. Ну, ладно. Привык я, что Дженкинс это плохое имя. Так, ты у нас солдат. Ты нас превозмогаешь. Пускай будут штурмовые винтовки. Развлекайся. Шепард. Как-то... Сохранимся. Как-то можно было убрать шлем. Но, по-моему, не здесь, а потом... Ну ладно. Так, мы у нас... ну, пистолет. Тогда пистолет. Так, что мы умеем? Мы умеем бросок. Мы умеем деформацию. Ну, пойдем потихонечку. Посмотрим, что здесь нам дадут. А потом догонят и еще раз дадут. Чего ж так тихо слышно-то? Подождите. Настройки, звук, диалоги. Давайте мы немножко поднимем. Остальное нет, иначе меня будет не слышно. Диалоги чуть погромче. Все равно тихо. Ну ладно, будем разбираться дальше по ходу записи видео. Да ладно, что ты все вопишь и вопишь. Здесь вот что-то спрятано. Оп. Датчик гаситель. Это, по-моему, что-то
Да. Ну, я пока с пистолетом возьмем отдачу гаситель. В любом случае пригодится. Сохранимся и пошли дальше. Я думаю, первая серия будет не особо длинная. Наверное, дойдем до космопорта. Там немножко прервемся. Ну, посмотрим, как пойдет. Пока идем вперед. Ну, конечно. Ну, теперь бросок. Бросок, я сказал. С биотикой мне еще учиться и учиться. Так, нам раздали еще 3 очка. Одно в обаянии. Так. Наверное, одно в барьеры. Будем защищаться. И вот сингулярность самая крутая штука. Ну, давайте в бросок. И Кайдена в бросок, в дешифровку. Сохранимся. Дженкинс пал смертью храбрых. Ну, я промолчу, что он пер как носорог в брачный период. Ну ладно, он заслужил достойных похорон. We'll see that he receives a proper service once the mission is complete. But I need you to stay focused. Aye, aye, sir. Герой. Ну, значит, правильный выбор. Тут сейчас еще, по-моему, пролетят роботики. Ой, Кейден, а что ты такой раненый-то? Полечись. Тут вот что-то у нас валяется. Радиатор. Блин, а помнится, раньше другое что-то лежало. Видимо, здесь... Наверное, лучше радиатор поставить, потому что пистолет довольно быстро перегревается. Раньше, помнится, здесь действительно лежало что-то другое. В прошлое прохождение. Может, я ошибаюсь. Палец сам тянется нажать на R, перезарядить пистолет. Но в первой части R это не перезарядка. R это граната. Надо себя сдерживать. Это будет неловко получаться. Гранаты будут летать куда ни попадя.
Че, все что ли? Уже кончился? Ну ладно. Так. Тут что-нибудь лежит? Не лежит. Ну, тогда поговорим с Эшли. Gunnery Chief Ashley Williams of the 212. You the one in charge here, sir? Ты в порядке? Are you wounded, Williams? A few scrapes and burns, nothing serious. The others weren't so lucky. Oh man. We were patrolling the perimeter when the attack hit. We tried to get off a distress call, but they cut off our communications. I've been fighting for my life ever since. Так вы же вроде отправили сигнал. Ну, хорошо, а где остальные? Where's the rest of your squad? We tried to double back to the beacon, but we walked into an ambush. I don't think any of the others... I think I'm the only one left. Ну не вини себя. This isn't your fault, Williams. You couldn't have done anything to save them. Yes, sir. We held our position as long as we could, until the Geth overwhelmed us. The Geth haven't been seen outside the Veil in nearly 200 years. Why are they here now? They must have come for the beacon. The dig site is close, just over that rise. It might still be there. Пойдем покажешь. We could use your help, Williams. Aye, aye, sir. It's time for payback. Move out. О, новый пистолет и бронебойные патроны. Так, новый пистолет. Чуть-чуть лучше, хотя и менее точный. Ну ладно. Что имеем, с тем и ходим. Так, а броня у меня интересно, кстати. Легкая, наверное, да? Но это по-любому лучше. А что у нас за пистолеты? Огневая мощь плюс 20. Это получается плюс 20 против всех, а это только плюс 15 против синтетиков. Наверное, вот так. А Кайдену мы выдадим бронебойные. Эшли мы выдадим. А, Эшли у нас ходит со штурмовой бронебойные. Кайден у нас ходит так, вот, пистолет отдай, штурмовая, патроны, чё, пусто, назад, штурмовая, патроны, бронебойные. А, вот шлемы, кстати, где снимаются. Да, так лучше. Минус раз. Минус два. И там наверняка есть еще. А, есть еще. А, у нас еще щит есть. Давайте мы поставим щит куда-нибудь на пятерочку. Сверху как-то удобнее этим всем управлять. Так. Раскопки. This is the dig site. The beacon was right here. It must have been moved. By who? Our side or the Geth? Hard to say. Maybe we'll know more after we check out the research camp. А выжившие? You think anyone got out of here alive? If they were lucky. Maybe hiding up in the camp. It's just on the top of this ridge, up the ramps. Так.
plans, Shepard. There's a small spaceport up ahead. I want to check it out. I'll wait for you there. Дробовик. О, новая винтовка. Так, кстати, тут, по-моему, точно все на рандоме. Ну как так-то? Она же не точная, нифига. Извините. Винтовка снайперская должна быть меткой. Все остальное... Ну, в смысле, сильной, конечно, в первую очередь. Но и меткой тоже. Так. И нам дали level up. Level up. Так. Давайте мы делаем вот так. И сделаем... Или с пистолетами всю игру пройти. Пока оставлю. Мы возьмем бросок, деформацию и адепта. Сюда мы возьмем первая помощь. Это полезно. И вот так. Здесь много, да, солдат. Возьмем сюда штурмовые винтовки. Боевую броню. Боевую подготовку. Пускай будет так. И похиляйся. Сохранимся. Пока будем хоть с пистолетом, пока ничего вменяемого не дадут. Ну, в принципе, с пистолетом реально пройти, я думаю. Местами долго. Ну, мы же это... Биотик. Мощное синее колдунство. Вот и первые зомбари. Хаски. Oh God, they're still alive. What did the Geth do to them? Хотя, конечно, пистолет не фонтан по урону. Ну что ж, вот этим будем превозмогать. Если уж не сложностью, то выбором оружия. Турианцу. Ну, Гарусу потом подарим. Так. А вот тут можно поговорить. Там кто-то стоит. Оп, проскочили, открыли, поговорили. Humans, thank the maker. Hurry, close the door before they come back. Да не парься, да нет там никого уже. Don't worry, we'll protect you. Thank you. I think we'll be okay now. It looks like everyone's gone. You're Dr. Warren, the one in charge of the excavation. Do you know what happened to the beacon? It was moved to the spaceport this morning. Manuel and I stayed behind to help pack up the camp. When the attack came, the Marines held them off long enough for us to hide. They gave their lives to save us. No one is saved. The age of humanity is ended. Soon, only ruin and corpses will remain. Забавный мужик. Слегка с едущей крышей, судя по всему. Так.
Атака. What else can you tell me about the attack? It all happened so fast. 1 second we were gathering up our equipment. The next we were hiding in the shed while the Geth swarmed over the camp. Agents of the destroyers, bringers of darkness, heralds of our extinction. We could hear the battle outside. Gunfire, screams. I thought it would never end. Then everything went quiet. We just sat there, too afraid to move, until you came along. Так, а что ты нам скажешь про турианца? Did you notice a Turian in the area? I saw him, the prophet, leader of the enemy. He was here before the attack. That's impossible. Nihilus was with us in the Normandy before the attack. He couldn't have been here. I'm sorry, Manuel's still a bit unsettled. We haven't seen your Turian. We've been hiding in here since the attack. Can you tell me anything about the beacon? It's some type of data module from a galaxy-wide communications network, remarkably well preserved. It could be the greatest scientific discovery of our lifetime. Miraculous new technologies, groundbreaking medical advances. Who knows what secrets are locked inside? We have unearthed the heart of Да, evil. Шепард на него косится, как на придурка какого-нибудь. Unleashed the darkness. Manuel, please. This isn't the time. Он вообще у вас тут нормальный, не? What's wrong with your assistant? Manuel has a brilliant mind, but he's always been a bit unstable. Genius and madness are two sides of the same coin. Is it madness to see the future? To see the destruction rushing towards us? To understand there is no escape? No hope? No. I am not mad. I'm the only sane one left. I gave him an extra dose of his meds after the attack. Ладно, лечи как знаешь, там, ибупрофен, в смысле галоперидол, ему кали там, ну, короче, да. А я пошел. Williams, take us to the spaceport. You can't stop it. Nobody can stop it. Night is falling. The darkness of eternity. Hush, Manuel, go lie down. You'll feel better once the medication kicks in. Так. Снова герой. Смотрим, ничего не пропускаем. Здесь должны лежать ништяки. Унигель. Да, что такое? Ящик. Средняя броня, легкая броня. Взять все. Могу ли я... Да, господи, прощелкать закладки. Могу ли я ее одеть? Среднюю не могу. Среднюю может только Эшли одеть, да? Ну, давайте мы ее переоденем. Ну, какая черненькая-то стала. Красиво. И пойдем дальше. Дальше у нас... дальше у нас кат-сценка с бездарной гибелью Найлуса. Сарен. Всегда меня убивало. Вот по нему видно уже, что это далеко не Сарен. У него железки из любой дырки торчат уже. What are you doing here? The council thought you could use some help on this one. Вот я не понимаю, во вселенной нету традиции такого массового протезирования. Нету киборгов. То есть, ну, кроме Шепарда во второй части, по идее, да. И это друг Найлуса. Давний друг. Они друг друга хорошо знают. И вот мы сейчас видим такого полутерминатора. Какая прелесть. Так вот, видим полутерминатора, и типа Найлус-то как будто ничего не происходит. Да, привет, типа, что ты здесь делаешь, все дела. Это как вообще? Как это вообще работает? Ку-ку. Совершенно непонятная реакция. То есть он умер просто в угоду сюжету.
И разработчики даже поленились сделать модельку у Сарена хоть как-то с претензией на маскировку. В общем, глупая смерть. Кого там стреляете? Там уже нет никого. Там же все умерли. А. Теперь все? Что, опять не все? Ой, давай гранату уже. Ну. Взорваться. Слабая граната какая-то. Кривой пистолет. Аллилуйя. Дробовики, гранат. Вот в третьей части пистолеты не настолько тупят и кривят, как здесь. Это вообще жесть какая-то. Так. Собрать. Сейвушки. И здесь, по-моему, как раз будет одна из тех вещей, ради которой надо было качать обаяние. Да, я всех убил. Those things were crawling all around the shed. They would have found us for sure. We owe you our lives. I still can't believe it. When we saw that ship, I thought it was all over. It showed up right before the attack. Knew it was trouble the second I saw it. So we made a break for the sheds. Расскажи про нападение. Tell me everything you remember about the attack. The three of us were working the crops when that ship showed up. We just saw it and ran. I don't know what happened to the rest of the crew. They were by the garage, over near the spaceport, right where that ship came down. No way they survived. You don't know that. We survived. If they made it to the garage, they could have had a fighting chance. Круто. А где маяк? Do you know anything about the Prothean beacon they dug up? We're just farmers. We heard they found something out there, but it never really mattered to us. Not until now. Так, а что ты мне расскажешь про What тот else can you корабль? tell me about the ship you saw? I was too busy running to get a clear look at it. I think it landed over near the spaceport. Tell them about the noise, Cole. That awful noise. It was emitting some kind of signal as it descended. It sounded like the shriek of the damned. Only it was coming from inside your own head. Какой такой сигнал? Probably trying to block communications. Whatever it was, felt like it was tearing right through my skull. Almost made it impossible to think. До свидания. I have to go. Hey, Cole, we're just a bunch of farmers. These guys are soldiers. Maybe we should give them the stuff. Jeez, Blake, you gotta learn when to shut up. Ну-ка, ну-ка. You have something to tell me, Cole? Some guys at the spaceport were running a small smuggling ring. Nothing major. In exchange for a cut of the profits, we let them store packages in our sheds. Ай-яй-яй, контрабандисты. Как невежливо, как невоспитанно. You're breaking the law, Cole. We're not hurting anybody. Hell, most of the time I don't even know what's in the packages. Just thought there might be something we could use. I found a pistol. Figured it would come in handy if those things came back. But you'll probably get more use out of it than we will. Теперь есть реплика. Вот это вот. В прошлый раз я упустил, там, по-моему, 3 в обаянии для этого нужно. И профукал вот эту часть диалога. А теперь нет. We're risking our lives to save this colony. You sure there's nothing else in here that could help us out? Yeah, there's one more thing. I was gonna sell it after this was over, but you probably deserve it more than I do. Who's your contact at the spaceport, Cole? What's his name? He's not a bad guy. I don't want to get him in trouble. Besides, I'm not a snitch. He might have something to do with this whole attack, Cole. We need his name. It's important. Yeah, okay, you're right. His name's Powell. Works the docks at the spaceport if he's still alive. Спасибо, чувак. I have to go. Good luck. Так. Во, нам дали пистолет и какой-то датчик. Пистолет. Стингер 132, 17.
Вау, какой хороший это пистолет. -то. А датчик... Это что? Это куда? А, это какая-то фигня. Хорошо. У вас тут есть что? Я пошарю. Сейвушки. Электроники нету. Как так-то? А как ее вскрывать-то, простите? Ведь электроника... А, ну надо было типа все сюда вливать. Ну ладно, вот здесь ящик профукал, да. Мой косяк, согласен. Забыл, что что-то надо. Ну, короче, мимо кассы. Ладно, идем дальше. Обшариваем каждый уголочек, каждую щель. Все добро. Как мой знакомый один говорил, я сражаюсь за добро, в том числе и чужое. Аптечка. Набор улучшений. Какие у нас уже есть, ну, кроме химических, они, по-моему, бесполезны. Найлус. Ага, а вот наш контрабандист. Don't shoot! I'm one of you! I'm human! Ты кто? What are you doing sneaking around back there? I'm sorry, I was hiding from those creatures. My name's Powell. I saw what happened to that Turian. The other one shot him. Ну-ка, с этого места поподробнее. The other one got here first. He was waiting when your friend showed up. He called him Saren. I think they knew each other. Your friend seemed to relax. He let his guard down. But Saren killed him. Shot him right in the back. I'm just lucky he didn't see me behind the crates. А маяк куда дели? We were told a Prothean beacon was brought to the spaceport. What happened to it? It's over on the other platform. Probably where that guy Saren was headed. He hopped on the cargo train right after he killed your friend. I knew that beacon was trouble. Everything's gone to hell since we found it. First that damn mothership showed up, then the attack. They killed everyone. Everyone. If I hadn't been behind the crates, I'd be dead too. Кстати, ты же тот самый контрабандист, но тебя тут заложили. For the smuggling ring. What? No! I mean, what does it matter now? So I'm a smuggler, who cares? My supervisor's dead, the entire crew's dead. Doesn't matter now, Ну, does раз it? типа это не имеет никакого значения. Делись. A shipment of grenades came through last week. Nobody notices if a few small pieces go missing from the military orders. You greedy son of a bitch. We're out here trying to protect your sorry ass, and all you can think about is how you can rip us off? I never thought you'd actually need those grenades. Who'd want to attack Eden Prime? We're just a bunch of farmers. How was I supposed to know? Ушлый чувак. Упереть у военных граната. Ну, в принципе, да, если он грузоперевозкам приближен. Ну, ай-яй-яй. Не надо так делать. Контрабанда — это плохо, да. Forget about him. He's not worth it. You're lucky the commander's here, pal. Hand over those grenades. They're yours. Take them. My smuggling days are over, I swear. Что-то мне A lot of подсказывает. Marines died here, Powell. Those grenades could have come in handy. If I were you, I'd think of some way to make it up to them. Yeah, okay. Ушлый засранец, а? Еще что-то припас. Could be worth a fortune. Experimental technology, top of the line. Take it. I don't need it. I didn't want anyone to get hurt. Really, I'm sorry. Ладно, пошли. We need to find that beacon before it's too late. Take the cargo train. That's where the other Turian went. I can't stay here. I need to get away from all this. Фугасная граната. Что там она дает-то? Гранатомет фугасная. Хорошая штука-то. Ну хорошо.
Ой, ой, подождите, подождите, что ж так сразу-то? Оп. Ты там все? Магия, это круто. Полечимся только. Ай, не стреляйте в меня, я хороший. Ой, я выйду толстый. Так. Right. Могучее колдунство. Побежали, побежали, побежали. Так, дайте мне снайперку, пожалуйста. Гранатка. Плотная катка. Что-то раньше он ко мне так не подбегал. Ну ладно. Пистолет совсем какой-то кривой. Так, обыскали все, что обыскали. Я думаю, на этом мы пока прервемся. Я посмотрю, как это видео записалось. Позанимаюсь другими делами. Проверю качество записи. Ну да, я параноик, для первого раза сойдет. Вот. Потом, чуть позже продолжим. Возможно, я слеплю эти видео в одно. А так, всем спасибо за внимание. С вами был Garyou. И до новых встреч. Приходите еще, если вам понравилось. Подписывайтесь. Лайкайте, комментируйте. В общем, делайте все, что обычно делают зрители на YouTube, чтобы показать, что им не безразлично творчество автора. На этом все. Всем пока.